Всем привет! Меня зовут Анна, я коллекционер фиалок. В последнем видео мы э, снимали, как посадить деточки, отделенные от листа. И здесь возник вопрос, как же посадить деточку, если она очень маленькая. Например, вот такая. Вот да, эту деточку тоже можно посадить, она вполне жизнеспособная, и она тоже вырастет. Э, можно использовать тот же пластиковый стаканчик на 80-100 мл сюда посадить если же все-таки для вас это очень большая емкость для такой маленькой детки то я советую использовать горшочки пятерочка либо же вот такие вот горшочки троечки вот ну я сажу в горшочек побольше. А поскольку в любом случае я детку ставлю в тепличку, поливаю аккуратно, не заливаю, стараюсь не засушивать. Для начала, чтобы посадить такую маленькую детку, я засыпаю весь стаканчик грунта. Даже можно чуть больше. Поскольку грунт очень рыхлый, в серединке я делаю место, дырку для посадки детки. Аккуратненько детку пристраиваем в эту луночку. Смотрим, чтобы у нас серединка, а здесь серединку хорошо видно маленьким листочком, чтобы мы ее не засыпали. И аккуратно по краям притрамбовываем. Важно вот эту нашу ножку, которая есть у детки, не оставить наружу, потому что иначе растение будет плохо и долго укореняться. Вот. Вот это идеальный вариант, когда уровень самой фиалочки совпадает с уровнем грунта. Центр не засыпан, но и нету ножки. Такую фиалочку легонечко поливаем, если у вас недостаточно влажный грунт. Но опять-таки следим, чтобы воды было очень-очень мало. Это буквально капелечка. Все. При необходимости, если грунт от воды немножко в сторону подвинулся, прижимаем. Все. Такую фиалочную деточку ставим в тепличку не забываем подписывать название сорта итак на сегодня все